эстрадная песня, но не каждая эстрадная песня, а только самые лучшие. И понятие французский шансон в 20-м столетии ассоциируется у нас с именами Эдит Пиаф, Джо Сена, Мирей Матье, Шарля Азнавура. Нам очень хочется сегодня порадовать душу тем, что является настоящим французским шансоном. Из репертуара певицы Далиды. Слова, слова.

finir La tente d'un Les souvenirs se font aussi Quand on les oublie Oh, mon Французький шансон це перший великий концерт Лесі Рожкової, котра нещодавно стала солісткою Дніпропетровської філармонії. Ідея цього проєкту народилася одного дня, коли Леся поділилася із своїм чоловіком, теж музикантом Віталієм Рожковим, бажанням виконати для широкої дніпропетровської публіки одну улюблену французьку пісню. Відтак подружжя склало програму концерту, до якого увійшли композиції, що вони їх неодноразово з успіхом виконували під час закордонних виступів. Людям нравиться. Реакція іностранця на Лесін Французький буває очень така. Люди не меють, можна сказати. Були і сльози. Утім, концерту французький шансон могло би не бути. Якби ще в школі Лесю не змусили вивчати мову еді піаф. Педагоги зробили просто. Они просто сказали, первый вариант идет на английский, второй на французский. И так по вариантам всех просчитали. На тот момент я, конечно, сильно расстроилась. Я не понимала, что зачем? Зачем на французский? Все говорят по-английски. Un jour cette arme rendra folle, Cent fois je voulu dire pourquoi, Mais il m'a coupé la parole, Il parle toujours avant moi, Et sa voix couvre ma voix. Padam, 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 Il arrive en courant derrière moi, Padam, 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 Я с малых лет пою харах. И в школе, и в училище потом. Ну, в консерватории уже не было, но мне нравилось я не рвала сильно, не было такого «хочу быть только музыкантом и только пианистом». Просто повели, как всех детей, в музыкальную школу. Бабушка – бухгалтер, дедушка – моряк, мама с папой – инженеры. То есть абсолютно не музыкальная семья. Просто по правилам. Раньше все ходили в музыкальную школу, все дети. Это было обязательно. Не все сейчас отправляют в музыкальную школу, почему-то считают, что это не нужно. Даже если не будет ребенок музыкантом, все равно это большое имеет значение, если он определенные азы культуры получил в музыкальной школе. Меня отдавали и на хореографию, и на танцы. А оказалось, я не пластичная, и поэтому школа музыкальная победила. Хорошо закончила музыкальную школу, поступила в училище. Хорошо закончила училище с красным дипломом, поступила в консерваторию. В консерватории получила направление в аспирантуру, то есть все как пошло, как по зеленой волне. В училище конкурс международный Шопена. Я была дипломантом конкурса, конечно это было яркое впечатление. Какое второе яркое впечатление в жизни это в консерватории мы играли, тоже у меня все с Шопеном связано по жизни, мы играли со студенческим оркестром в Большом зале консерватории концерт Шопена. Это было, конечно, тоже яркое впечатление, большой зал. И Кузин Максим, тогда студент был, дирижировал. И, наверное, уже поняла, что можно получать удовольствие от этого только в консерватории, потому что до этого воспринималось просто как обучение, как учеба, надо. Напевно вирішальну роль у тому, що Леся по-справжньому закохалася у музику, зіграв Віталій Рожков, котрого вона зустріла у консерваторії. Ну, заметні, ми вместе жили в одному общежиті. Як можна не заметити? <гум> у нас був такий дует творчий. Он в аспирантуре, когда учился, меня попросил подыграть на концерте аспирантском его. Потом какие-то были значительные проекты на малых концертных площадках. И меня он вдохновлял на какие-то творческие моменты. Получить удовольствие от музыки, выступить там, выступить там. Какие-то у нас были свои достижения. И я поняла, что это может нравиться. Вот так, это уже не учеба было. Это уже не было. Безаловка, це вже було, від нас ісходило. Утім, сам Віталій, як і Леся, не з дитинства був захоплений музикою, хоча й виріс серед неї. Була мама, і вона і є, слава Богу. Вона сама музикант, і практично з народження вона вже зі мною займалася музикою. Теж, мабуть, більше того. І коли, коли я був ще дуже, дуже маленький, вона нас завжди от на роботу. я спал на рояль, а она занималась с хором с большим, это я помню. А в 6 лет она отдала меня в музыкальную школу. Учился на фортепиано год. Я что-то играл там, уже ноты знал, пошел в музыкальную школу, знал ноты, знал, где она находится. Вот, пел, потому что было обязательно у детей, кто занимался на фортепиано, было пение. Вот, и, а первый концерт, я помню, полный зал музыкальной школе, вот где-то такой объем, как филармония, полный зал людей, и первоклассники сдают академ-концерт. Вот, и я выхожу на сцену, мама мне сказала, выйдешь на сцену, посидишь, секунд 10-20, а потом нашли я, это, я, вышел на сцену, маленький, сел, посидел, <силит> сыграл. Через год я сказал, что меня хватит, музыки не хочу, фортепиано не хочу. Я позвонил, нет, подожди, может быть, это что фортепиано вот не нужно, а выбираю любой там духовой инструмент. И я зашел в класс духовых инструментов и выбрал кларнет. С тех пор, с 7 лет играю на кларнете, а потом где-то с 8-9 на саксофоне. Ну и саксофон, и кларнет, они были постоянно рядом. У нас такая музыкальная школа. Интересно, в ней был и симфонический оркестр, и духовой оркестр, и эстрадный оркестр. У нас сейчас как бы учились, столько, наверное, не было. Я играл на баритон-саксофоне, самый большой саксофон. То есть я маленький, с громадным саксофоном, вот, у нас был бенд, я играл на, ну, в этом бенде. Я занимался и музыкой, и спортом. Я хотел Полностью вот уделить спорту, ну, мама сказала, что музыка должна быть тоже рядом. После музыкальной школы училище, да, сказала, после училища делай, что хочешь. Я вообще люблю море, и мне все, все казалось, я хочу быть моряком. Мама сказала, нет, закончишь музыкальное училище, потом будет море, все, что хочешь. Ну, а так получается, что у меня в жизни где-то, наверное, есть в принципе, что надо делать хорошо, поэтому если уже так получилось, что музыка, значит, музыка уже будет... Учился в первом роге. я родом, вот. а музыкальное училище, у меня биография такая, география обширная, в Кировограде учился, а потом в Непродзержинске, закончил в Непродзержинск. В училище на третьем курсе я уже начал думать о том, что, что будет дальше, это дальше будет консерватория, и целился сразу в Москву, в Непродзержинске, у нас такое, такое училище в как-то на Украине мало кто задерживался сразу. Ну, тоді ще був Союз. Я поїхав поступати в Москву. Можна поступати одновременно і в консерваторію, і в інститут імені Гніціона. Я туди здавав екзаміни, документи і туди, ну, так. Ну, конкурс, звісно, громадний, просто не то, щоб громадний, а конкурс в основному між москвичами. Спроби Віталія Рожкова вступити до музичних вишів Москви виявилися невдалою. Тому він подався до Києва, де закінчив консерваторію імені Чайковського, а відтак і аспірантуру. Про те, що не зміг залишитися у Москві, каже, не шкодує. Ні, ні, абсолютно не жалю. Якби я, навіть, такий людина, я як, ну, де би там не було, все одно. Будь то Москва, будь-то Нью-Йорк, будь то нью йорк будь то Дніпропетровськ. Яка різниця? Люди там везде. Є з кому грати. У мене аспірантура ісполнітельська. концертная аспирантура, То есть мне нравилась камерная музыка и нравится камерная музыка. У меня была такая узкая специализация, я играл в ансамбле. У нас был такой консерваторский очень хороший коллектив, Глория. И мы ездили на фестивали в Австрии, в Германии, брали первое место и потом нам организовывали концерты в Австрии. Нас очень любили в консерватории, в Киеве. Практически во всех киевских фестивалях мы принимали активное участие. Также с музеем Богдана Таварвары Ханенки мы сотрудничали, концерты у них устраивали. Плюс еще фестивали современной музыки Киев, которые проходили, мы там активное участие принимали. Спилка композиторов Украины. У меня и у ансамбля была активная деятельность. Потом у него был отдельный контракт, он уехал далеко в Корею. Искал пианиста на контракт. Я сам вспомнил про Лесю. Ну, я обычно так помню. Вот. Вот. И ну, нужно было найти ее телефон. Телефона моего нет, у меня поменялся. С таким трудом, как-то, я его нашел. Он поехал в другой город, нашел, знал, где я работаю, нашел меня через э, директора, <laughs> нашел мой телефон. Но по иронии судьбы я была в другом городе, вообще в другой стране. То есть он мне звонил, а дозвониться не мог. То есть мы так <laughs> вокруг да около ходили. Потом в итоге, когда он дозвонился, предложил мне сделать новую программу. Мы встретились, сделали демонстрационное видео, то есть все сделали, все как положено. У нас были контракты за границей. Были контракты на Украине, на круизах мы работали. Ну, видно, после этого у него что-то где-то ёкнуло. И он мне просто потом позвонил и предложил встретиться на вокзале. И он меня попросту украл. У него в крови проходят цыганские мотивы. Ну, мне же неудобно в поезде спросить, куда же ты меня везешь. А вы поехали? Да, ну я же его знала уже, ну, наверное, 7 лет. Мне не было страшно. Ему доверяла, ну просто было чуть неординарно. Мне это понравилось, почему бы и нет. Едем мы в поезде, доехали до Крыма. И он меня повез на гору. Это был такой день по горам. Мы влазили по Новому Свету, забрались на гору Сокол, и он мне сделал предложение встречаться. Вот это был, так сказать, у нас прорыв после творческого такого общения. Но, правда, я отказала. Вот. Почему? Потому что я не была готова, мы так хорошо дружили, мы так хорошо работали, меня это устраивало. Еще, наверное, полгода я ему отказывал, был корректен и добросовестно добивался своего. И снова, когда мы были на работе в Крыму, ну, уже через несколько лет он мне уже сделал предложение выйти за него замуж. Такая романтическая история. Оселилося молодые музичне подружья у Днепропетровску. Надо было выбирать, где создавать семью ячейку общества, да. Выбор не велик: или Днепропетровск, или Кривой Рог, ну Днепропетровск. Здесь родители мои, конечно же, когда появился ребенок, это немаловажно, когда родители рядом, они могут помочь. На новому месте у подружья Рожковых почалося новое музычное життя. Виталий стал выкладачем Днепропетровской консерватории и солистом Днепропетровской филармонии. Стала мамою і почала досліджувати методики виховання і розвитку дітей. Так народився проект Ефект Моцарта музика Моцарта проста, ясна. Даже многие ученые подтвердили то, что она благоприятно воздействует на мозг человека, ну в особенности на развитие мозга маленького человека. Вот и поэтому меня это очень заинтересовало, и своему ребенку ставила много классической. Ну не скажу, что много, нет. Я не фанат, я не закармливала ребенка классикой. Просто обращала на это внимание, и ему это нравится сейчас это я вижу уже какие-то результаты дает и положительные результаты. что-то где-то его даже отличает от других детей. И поэтому мне хотелось этот проект сделать для всех детей. В нашем городе трудно попасть куда-то на концерт, чтобы вот с маленьким ребенком, ну, чтобы не, не мешать кому-то сидящему слева справа и ребенок постоянно в движении ему не, неудобно будет сидеть постоянно на, одном, на концерте на одном месте. И для таких маленьких делаются совершенно другие условия. Они делают, что хотят, но они находятся в этой музыкальной ванной, как говорил один психолог, они находятся в этой среде. Дети это воспринимают, даже занимаясь своими делами. Мы уже делали такие концерты и в художественном музее, и в детском центре Кандибура. Замечательные как бы, отзывы были, и деткам понравилось. То есть дети даже некоторые мамы, которые не сильно верили да, вот в такой какой-то положительный эффект, замирали от того, что ребенок до годика сидит и просто в таком. А ребенок-то чист, как лист, ему вот что сейчас дашь, то он и воспримет. Ледана вот видели, что это делают в Москве, и директор этого проекта, Девушка, которая никакого отношения не имеет к музыке, просто она подумала о том, что молодым мамам с детьми некуда ходить на концерты. Везде как бы, какие-то рамки есть в концерты. Почему нет? И вот она организовала в Москве, после того организовала в Питере, после того, по где то там еще, ну то есть. Мы музыканты, нам сам Бог велел. Поэтому мы хотим этот проект сейчас развивать. Зима прошла. Как-то больше условий для посещения, и для работы. Хотим возобновить это и для будущих мам, для беременных женщин, и для уже деток маленьких, и самого раннего возраста. Наступним гучним проектом рожкових став французький шансон. Дніпропетровці, що знали Лесю як чудову піаністку, несподівано відкрили її для себе ще й як прекрасну вокалістку. Я много вивчала самостоятельно, плюс мені дуже допомогло те, що я в хорі піла і в музичній школі, і в училищі. Были хорошие педагоги, и как бы еще с тех времен остался какой-то какая-то база уже была. А плюс я еще работала концертмейстером у вокалистов, когда в Киеве училась. А они преподавали деткам, но где-то это у меня тоже отложилось эти все уроки. И плюс еще работа за границей давала свой результат тем, что это была длительная работа, и ты уже учился в процессе. Как та же Эдит Пяв говорила, моя консерватория – это улица. В первом концерте был аншлаг. Я даже не ждала, что будет полный зал, если честно. Не думала, что будет такой аншлаг. Просто мы делали свое дело. Мне хотелось сделать этот проект, действительно хотелось. Потому что было много красивых песен, которые мне нравятся, которые мне хотелось спеть, передать. В них что-то выразить, какие-то свои эмоции. Людям понравилось. Мне это приятно было, конечно же. Сейчас у нас с французским шансоном уже, наверное, в плане три концерта впереди. Мы хотим не просто повторить, а хотим добавить, что-то убрать что-то доделать, какие-то уже театральные какую-то, может быть, добавить туда действия, действия в этот концерт. Он меня вдохновил, как-то направил в эту сферу, потому что у меня не было такой же влюбленности в музыку, не могла получить удовольствие от того, что я делала. Он меня зарядил этой энергией, научил получить удовольствие от своей работы. И такой идейный человек, постоянно какие-то идеи, постоянно что-то хочет сделать новое, обновить или воскресить что-то старое. И это вдохновляет, и хочется это сделать. У нас все совместно. Может быть, какая-то моя идея понравилась Лесе, она ее взяла и ведет. У него это получается, я вижу, ему нужна только поддержка в этом, да, пожалуйста, я могу отступить назад. Мы дома сидим, думаем, как взять лучше тот или иной проект, рвемся в интернете, читаем книги или все постоянно с книжками. Нет такого пальма первенства, кто-то первый, кто-то второй, просто взаимное дополнение друг друга. Ездили за границу. Очень многое дало нам расширение репертуара в направлении классической музыки, в направлении вокальной популярной музыки. Мы ощутили себя артистами, когда мы ездили, потому что, конечно же, иностранный зритель, да, он совсем по-другому воспринимает тебя, вот чем на Украине. Если приходят на классический концерт, тише воды ниже травы, как говорится, да, и они все во внимании, и просто такое ощущение, что тебя уже готовы носить на руках, потому что ты это делаешь. Они боготворят музыку, любят это и ценят, и уважают исполнителей. Вот они уважают исполнителей. Самая интересная работа, я думаю, самое интересное еще не было. У <с> нас постоянно только интересное. Ну, неинтересным мы не занимаемся. Мы, ну, музыканты такие люди. Если неинтересно, ничего делать не будут. <с> и вот им мы тоже. То есть, если нам неинтересно, мы не, не беремся, не делаем. А люди потом не, не получат никакого удовольствия это на нашем неинтересном концерте. То есть, то, что нам нравится, мы это и хотим людям играть. И что мне нравится вся музыка абсолютно. Все, например, не так что там. отдельно там классическое или отдельно джаз Ну, мне нравится музыка, так получилось. И мне интересно попробовать и это и это и это и это. И это. нас есть концерт 60 минут вокруг света. Мы его делали в филармонии. Ну, как-то так все было. Есть над чем работать. Э -э хотим его, я хочу. Я хочу его все-таки сделать, чтобы он был такой яркий. И сейчас занимаюсь на разных инструментах. Армянский дудук, там японские плиты. Вот. И хочу этот 60 минут вокруг света чтобы это был мультиинструментальный такой концерт. Вот если это в эстрадном направлении, в вокальном, то, конечно же, цель, мечта спеть с оркестром, как положено, <соцентрология> оркестровый аккомпанемент, и вживую спеть. Если это с детскими концертами, то, конечно, что-то сделать значительное, существенное. Приехали мы в Днепропетровск, меня никто не знал абсолютно, и я никого не знал. Сейчас, спустя три года, уже есть какие-то результаты. Пока не скажу, что мы такие заметные. Мы не делаем для того, чтобы быть заметными. Просто э, хотим, чтобы люди чаще смотрели в сторону филармонии, чаще смотрели в сторону музеев. Очень это нужна культурная среда, в которой человек должен находиться.